позывной грач, начальник тренировочной базы отбор. Расскажи, пожалуйста, сколько хлопцев сегодня поехало, куда поехало и чему их начало корректировать? Около 65 людей поехало. То есть их, как бы, я, э, еще раз расскажу, у нас лагерь отбора, отборочно-селекционный лагерь. К нам приходят добровольцы, которые хотят поехать на войну. Мы проводим курс отбора и находим из них тех, и берем из них тех, кто готов как бы воевать. То есть достаточно замотивированных, подготовленных там, готовых по физическим, психологическим, моральным качествам к войне. И их мы уже оформляем, отправляем туда, где с ними проводятся уже боевые учения, там по огневой подготовке. Здесь проводится безопасность поведения с оружием. Там уже полноценная огневая подготовка. Они распределяются по подразделениям, и в подразделениях происходит слаживание подразделений. Вот это вот по лагерь. Э -э возрасткам возрастам НАТО, да. да? Ну, как, я не могу сказать, что он именно... Мы берем оттуда информацию, адаптируем под себя. У меня, ну, то есть я консультируюсь в том числе и с западными инструкторами, и специалистами. И мы его развиваем в силу своих возможностей. Что это за лагерь? Из чего он состоит? Какие тренировки? Будут? Ну, мы построили полосу препятствий. У нас ряд физических тренажеров есть с бревнами, там, рюкзаки с песком. Сейчас он просто в стадии разработки находится, материальная база еще далеко не совершенна. То есть у нас будут стоять макеты грузовиков там, э, загрузки погрузки, э, разные испытания на как бы, страх, например, тоже штурмовой альпинизм, навеска, там, на, э, комната с дымом, где нужно будет его проходить с противогазом и ну, так далее. Также лагерь состоит из жилой площади модульных домиков, контейнеров, где они живут, ну, как бы, кухни, где все готовится, ну и разных таких бытовых. Какой возраст вот, парней, которые поехали? Типа, от и до? От 18 до 55 И что вы туда не поехали? Они Куда поехали не? в зону АТО, на наши базы, это Мариуполь. 65 это те, которые поехали сегодня. А сколько всего было желающих и как часто такие отборы? Получили? Примерно 20% из группы, которые попадает ко мне, отсеивается на этапе отбора здесь. Ну, те, кто остаются, едут туда. То есть мы постоянно растем, то есть и по мере роста лагеря будем увеличивать количество выпускаемых людей. А сколько желающих было в этот раз? 60 человек, из них 20 уже сели. Я бачила там где инструкторы и знаете, что за годы, которые они проводят такие навчания им. У нас есть ряд людей, которые воевали со мной в заводе разведки, Я был командиром завода разведки. Я оттуда забрал своих людей, часть из них иностранцы, которые сейчас стали инструкторами. Также мы привлекаем внешних инструкторов, в том числе и иностранцев для обучения наших инструкторов и личного состава. А сколько еще хлопцы будут учиться там в кабитку? Ну, процесс, ну они уже на передовой будут. То есть прежде чем их пустят в бой, там, ну, если такая потребность возникнет, я думаю, процесс обучения будет полтора-два месяца. Ну, а так процесс обучения и квалификации происходит постоянно. То есть сначала учится там базовой подготовки, потом идет специальная подготовка, то есть там наводчик, стрелок или снайпер, что-нибудь еще. И постоянно с опытом он mm -hmm. обучается. Спасибо.